Кадерле дуслар, менә бүген бик яхшы көтелгән шундый концерт. Бу концертның татар җырчылар немецкий центрда булдылар. Хәзер, безнең дуслар немецкий җырчылар монда килделәр. Без монда килдек. Безнең җырчыларны поддержка ясарга. Менә безгә бик яхшы инде. Шулай без карайбыз. Ә күпсе алар безнекләр штабтан. Шуңар инде безнең бит штабта җыела менә бик сәләтле, бик рухлы, бик иманлы яшьләр. Шулар арасында бик күп менә яхшы җырлый торган, яхшы шигырь сөйләй торган, бик яхшы бии торган. Менә алар монда бүген чыгыш ясайлар. Без шуларны бүген карайбыз. Шуларга бүген аплодисмент ясап инде, аккышлар ясап, шуларны бүген без котлайбыз бу концерт белән. Хәерле кич, кадерле дуслар. Без ансамбль Даян һәм бүген безнең концерт узачак, бик матур, яхшы концерт. Без сезгә җырлыйбыз татар халык җырлары, татар эстрада җырлары һәм бик күп сюрпризлар көтә бүген сезгә. Мы очень волнуемся перед концертом, но мы очень много репетировали, чтобы порадовать наших слушателей, наших гостей, передать те эмоции, ту энергию, которую мы накопили за все наши репетиции, за все наши года практики нашей вокальной. Поэтому очень рада выступать здесь, в татарском центре, вместе с моими друзьями, с подругами. И пригласили сегодня очень много народу. У нас получается коллаборация с немецким ансамблем «Акцент», и они пригласили своих гостей, мы пригласили своих гостей, поэтому ожидаем такой ажиотаж многонациональный.
Русская народная песня «Ах, ты степь широкая». Обработка Вячеслава Лукашевичуса. Русская народная песня «Хорошенький, молоденький». Обработка Андрея Логинова. Хорошенький, молоденький, разговаривал со мной, с девчоночкой молодой, разговаривал со мной, с девчоночкой молодой. Я проснулась, я очнулась, при мне нету никого. При мне нету никого, нет любезного моего. Одни прянички, орешки на столике лежат, одни прянички, орешки на столике лежат. Некоторые в нем горят, про разлуку говорят. Как я с этой сады, как я с этой сады, пойду в зеленые сады, пойду в зеленые сады. Пойду в зеленые сады, искать милого следы. Хорошенький, молоденький, хорошенький, молоденький, разговаривал со мной с девчоночкой молодой. Слово предоставляется художественному руководителю Татарского культурного центра Шигабову Ильдару Хамитовичу. Добрый день, дорогие друзья. Я настолько переполнен сегодняшним концертом, сегодняшней музыкой. Я даже восхищен, честно говоря. В нашем зале вот такое содружество, концерт немецких, российских немцев, татар тоже, московских. Конечно, смотрите, какой красивый коллектив стоит. И такое впечатление, как будто они... Такое впечатление, что они не то что кузины или двоюродные, они родные сестры как будто. И, конечно, уровень очень высокий, очень прекрасно, что в нашем прекрасном зале звучит такая музыка, которую они сегодня представили. Но, конечно, заслуга, конечно, двух руководителей прекрасной немецкой группы и также татарской группы. И насколько... Они настолько сроднились, два коллектива, друг с другом, даже какие-то моменты, вот пластика ихняя своеобразная, свое звучание, даже в общих песнях, вот, которые они уже исполнили, конечно, они очень показали хороший профессиональный уровень. Конечно, мы очень рады, что у нас появилась такая дружба,
коллектив, можно назвать даже содружество это. Думаем, что мы увидим в нашем зале прекрасно этот коллектив почаще. И, естественно, у них маленький еще стаж. Если садится там 13, где-то 3-4 года, но через год их надо будет, можно быть уже не узнать. Они станут еще выше, потому что в профессиональном уровне, потому что они с такой отдачей, с таким удовольствием исполняют, и поют, двигаются на сцене. Просто я в восторге. Огромное вам спасибо. Дорогие друзья, мы живем в прекрасном, уникальном городе Москве. Он многонациональный, и порой нам очень тяжело понять соседа. Мы не понимаем, что он хочет, какие у него традиции, какие обычаи в его семье, в его народе. И идеей этого проекта было погрузиться в культуру другого народа, попробовать повзаимодействовать, попробовать почувствовать другой народ через песенную культуру. Неважно, знаешь ты язык татарский или немецкий, или не знаешь, если ты чувствуешь мелодию своей душой, своим сердцем, если у тебя откликается отношение людей в коллективе, то неважно, на каком языке ты поешь, важно, чтобы это было искренне. И ты начинаешь понимать этого человека, ты начинаешь его любить и отвечать ему тем же самым. Мне кажется, эта коллаборация у нас прошла удачно. Это первый такой проект, который объединил две культуры. Очень хотелось бы его масштабировать, и на следующий год уже есть в планах присоединение к этому прекрасному дуэту третьего коллектива, совершенно другого народа, очень интересный. Пока это будет тайна, которую я сохраню, и на следующий год обязательно вы увидите три народа, три прекрасные культуры, которые объединят нас. И, конечно же, русская музыка, без нее никуда, без русской народной песни, потому что все мы прежде всего граждане этой прекрасной, великой, удивительной страны. И благодаря тому, что она настолько великая и многогранная, мы имеем возможность сохранять свои языки, свою культуру. Спасибо вам, что в этот прекрасный майский день вы пришли и послушали, разделили эту прекрасную сцену с нами. Спасибо прекрасному коллективу «Даян». Я уверена, что мы будем дружить с семьями, мы будем ходить в походы на лыжах и коньках. Вот. Хочу им пожелать большого счастья и успехов в их деятельности. Спасибо вам. Окна, вглядываюсь я
художественному руководителю ансамбля «Даян» Индире Сагдиевой. Дорогие друзья, я хочу еще раз поблагодарить за то, что вы пришли сегодня, поддержали нас. Мы видим ваши светящиеся глаза, и мы за счет этого только и живем. Наше творчество живет за счет вас, наши любимые зрители. Я бы хотела сейчас от лица нашего коллектива, ансамбля «Даян», подарить такие небольшие подарки нашим коллегам, вокальному ансамблю «Акцент».